Всем добрый день! И сегодня на канале Виделка.com.ua хочу вместе с вами рассмотреть заварочный чайник торговой марки Vilmax под артикулом 994007. Итак, чайник объемом 900 мл. Вот находится он вот в такой вот коробочке черной, где нарисован чайничек Vilmax. И давайте посмотрим, какой дизайн имеет же данный чайничек. Итак, вот такой вот чайничек, вот такой вот он сверху, вот такой вот он снизу. И вот такая вот крышечка. Вот так это будет смотреться. Итак, высота данного чайничка получается 12 сантиметров, ну с крышечкой будет, наверное, 14. Диаметр чайника, ну так не совсем корректно будет сказать. В общем, сверху, там где крышка, 8,5 сантиметров. По низу, там где дно, будет 12 сантиметров. Итак, кому нужен данный чайник, заходим на сайт Виделка.com.ua и уже сегодня мы ждем ваши заказы. До свидания.